встречает нас на фоне кожаного настенного панно широкоформатный телевизор компании Sony. В ТВ-тумбу встроен даже свой камин. Давайте посмотрим, как он работает. Алиса, включи камин. Прошу. Что касается компаний-производителей мягкой мебели, то здесь это фабрика Giorgetti, которая изготовила специально для этой квартиры 2 мягких дивана и потрясающие удобные кресла. А вот эти бокалы для мартини от компании Ralph Lauren. И вот этот чудесный журнальный столик, он придает яркий акцент для этой гостиной зоны. А этот прекрасный ковер для этой замечательной гостиной изготовила итальянская фабрика Vittorio Frigiero. Вот здесь есть даже такой очень красивый эстетичный логотип.